Всем привет, ребята! Вот такой вот камин сделал 3D, полностью в металле. Впереди и сверху композитная алюминиевая панель. Попросил клиент так. Любой каприз за ваши деньги, как говорится. Полностью готов. Почти что максимальная комплектация, только без углей. Черная панель сверху со звуком. 800 размер с пламенем 68 линий огня. Так симпатично смотрится огонек. Паровой камин 3D. Может, кто-то еще не в курсе, что такие существуют. Вот такое есть. Имитация живого огня. Самая такая довольно-таки реалистичная. Приятно выглядит, безопасно, полезно. Хоть куда можно устанавливать, хоть в дом, хоть в квартиру. Делаю на заказ такие.